Доктор Ватсон, мистер Шерлок Холмс. Кажется, совершенно прозрачный. Соотношение крови ничтожно. Всего 1 к 1 000 000. Во-первых, я курю. Ну что же, я тоже курю. Во-вторых, я играю на скрипке. Я, к сожалению, не играю на скрипке, мистер Холмс. Я не сую нос в чужие дела. А я люблю совать нос в чужие дела. Мне скучно, Ватсон. Доброе утро, сэр. Доброе утро. Нет, нет. То я обручён. Зайти так далеко. Неужели вы, Холмс, не можете найти иного пути? Иного пути нет. She made me cry. Oh, Jenny, for fuck's sake, it's Mamma Mia. Dad, don't start crying. Or it hadn't even started properly. Я к вашим услугам. Что дальше? All right, so y'all just seen that corny ass shit. Look, here comes the consequences of my actions chasing me right now. I don't want no consequence. I don't want no consequences chasing me right now. Someone take this consequence. Someone take this consequence of chasing me right now. Jesus, it's a consequence. Совершенно верно. A drag queen. Боже мой. I am the queen of drag. Ooh, oh my fucking God, Jesus Christ. Oh my God. I'm just scoot on over and let you whack him. Get him again. Get him for me. Холмс, вам помочь? Если вам не трудно. Любовь.
Ватсон. Моего друга зовут доктор Ватсон и обладает завидной смелостью. Господь да благословит вас. Ватсон! Ватсон! А кто это? Осторожно! Тори, Тори, ко мне! Ватсон. Не верь никому, ни единому слову. После стольких лет. О, приветствую вас. Здравствуйте. Держите. Центральная. А там говорят, что он во дворце. Слушайте вы, молодой прохвост, я ведь не таких обламывал. Послушайте, сэр. Этот джентльмен? Доктор Ватсон. Билетов от доктора Ватсона. Что Земля вращается вокруг Солнца. Весь вечер вы проявляли повышенный интерес. Как вы себя чувствуете? Как последний дурак. Эволюировал с собой? Угу. Прекрасно. I can't really explain it. I haven't got the words. Loser, we're going shopping.